leap into the unknown. We embarked on our journey since 1991. For these 30 years, we are down to earth and forge ahead with our initial intention of bringing better healthcare for all. During turbulent times, we adhere to innovation as always. Along the way, we stay close to our customers, going deep to the front line to achieve continuous breakthroughs. From a single product to the completed solution. From patient monitoring and life support to in vitro diagnostics and medical imaging and so on. From primary medical institutions to top-notch teaching hospitals. From one-lane focus to diversification. From a startup to a global company. Thirty years on, we never stop innovating ourselves. Together with our global partners to face challenges and celebrate success. At the age of 30, we are ready to take on new challenges with our original heart and will. We will be always striving to develop and share technologies. Creating customer value with comprehensive solutions and broad portfolio. With the aim of providing better care for more people and making healthcare within reach. Our mission lies not only in the past, but more in the future. The time when we choose this path, we are all ready to take a leap into the unknown. We embarked on our journey since 1991. For these 30 years, we are down to earth and forge ahead with our initial intention of bringing better healthcare for all. During turbulent times, we adhere to innovation as always. Along the way, we stay close to our customers. Going deep to the front line to achieve continuous breakthroughs. From a single product to the completed solution. From patient monitoring and life support to in vitro diagnostics and medical imaging and so on. From primary medical institutions to top-notch teaching hospitals. From one-lane focus to diversification.
from a startup to a global company. Years on, we never stop innovating ourselves. Together with our global partners to face challenges and celebrate success. At the age of 30, we are ready to take on new challenges with our original heart and will. We will be always striving to develop and share technologies. Creating customer value with comprehensive solutions and broad portfolio. Hi, Dr. Ramon. I think we can start now. Доктор Рамон, мы могли бы сейчас начать наш вебинар. Слово предоставляется вам. Hello, everybody. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Благодарю вас за возможность общаться с нами в рамках нашего сегодняшнего вебинара. Прежде всего, хотел бы поприветствовать участников нашего вебинара. В этот раз мы будем говорить об очень важной теме. Мы будем говорить о гликированном гемоглобине. О гликированном гемоглобине альфа-1С. Мы также пригласили наших уважаемых спикеров выступать с лекциями на эту тему. Прошу все внимание на экран. Что касается повестки дня нашего сегодняшнего вебинара, мы пригласили очень известных специалистов, и после моего вступительного слова я передам слово профессору Марио Плебани, который будет говорить о гликированном гемоглобине. Мы знаем о том, что гемоглобин альфа-1С используется в качестве индикатора мониторинга, который показывает уровень глюкозы в крови человека. Гемоглобин альфа-1С был использован клинически, начиная с 80-х годов 20 века, для проверки гликемического контроля для больных пациентов диабетом. Первые испытания в области контроля диабета и осложнения диабета продемонстрировали, что более четкий гликемический контроль именно был идентифицирован в результате анализов по установлению уровня гликогемоглобина альфа-1С. Прошу прощения, доктор Рамон. Let me check of the settings.
ваше внимание. Мы хотели исправить технические неполадки, это в том, что есть проблемы с переводом на тайский язык. У наших тайских переводчиков возникли технические неполадки. Вы находитесь на одном и том же канале, на английском канале. Поэтому обращаем просьба к тайским переводчикам переключиться на канал тайского языка, не занимать канал английского языка. Спасибо. Да. А сейчас вы можете прям продолжить. Да, спасибо. Хорошо, давайте начнем с самого начала. Я рассказываю вам об основах, которые всем известны. На самом деле гемоглобин альфа-1С он используется для идентификации уровня глюкозы за предыдущие 3 месяца в крови больного диабетом. Вы все знаете о том, что за день до анализа пациент должен сдавать его натощак, он не должен употреблять сладких продуктов, содержащих большое количество углеводов. Но сейчас, в настоящее время, правдивый уровень глюкозы в крови пациента обнаруживается именно путем анализа гемоглобина альфа-1С. Он был использован в качестве индикатора для показателя уровня глюкозы в крови пациента, начиная с 50-х годов 20-го года. Были проведены соответствующие исследования, которые показали, что более точный химический контроль обнаруживается именно путем анализа уровня гемоглобина альфа-1С в крови пациентов. В 2009 году Международная федерация клинических химиков ввела более точные стандарты измерения гемоглобина альфа-1С. Также были проведены исследования в Европе для того, чтобы определить более точные методы идентификации уровня гликогемоглобина альфа-1С. В более чем 2000 лабораториях 17 стран, а и различные производители оборудования для измерения уровня гемоглобина альфа-1С. Также были определены модели и цели для контроля качества измерений, используемых с помощью этого оборудования. Кроме того, в результате этого исследования было установлено, что некоторые лаборатории не соответствуют установленным требованиям. Кроме того, недавно были также разработаны новые методы измерения гемоглобина альфа-1С, так называемый энзиматический метод, для того, чтобы уменьшить интерференции, которые влияют на точность определения гемоглобина альфа-1С. И сейчас я хотел бы предоставить слово профессору Марио Плебани, который является профессором клинической химии и клинической молекулярной биологии в университете Падова, школа медицины. И также он является главным редактором медицинского журнала клинической химии и лаборатории. Он выступит с лекцией на тему гликогемоглобина альфа-1С. Для меня большая честь пригласить вас выступать в нашем сегодняшнем вебинаре. Прошу, слово предоставляется вам. Okay. Thank you so much, Ramon. Хорошо, большое спасибо. Большое спасибо за за возможность выступить для меня на этом семинаре. Большое спасибо за вашу презентацию моей биографии. Сейчас я буду говорить о теме своей презентации. Я буду говорить о гликированном гемоглобине альфа-1С. История успешного биомаркера. Сегодня я хотел бы поговорить с вами о истории, об эволюции идентификации гликогемоглобина альфа-1С
медицинской практике я буду говорить о различных видах гликированных протеинов, о биохимии этих протеинов, я буду говорить о клинической ценности, о анализах гемоглобина альфа-1С, начиная от мониторинга, кончая диагнозом. Также буду говорить о стандартизации различных методов измерения гемоглобина альфа-1С. Я буду говорить о терминологии, о различных анализах. Я буду говорить о критериях диагностики диабета. И также я буду говорить о различных заключениях по результатам нашего исследования. Во-первых, я хотел бы вам сказать, что уровень гемоглобина альфа-1С в анализе диабета и управлении диабета играет весьма важную роль. Это один из самых важных, мощных биомаркеров, который был обнаружен и который применяется в клинической практике на протяжении последних 5 десятилетий. Таким образом, здесь мы можем видеть такую соответствующую хронологию гликогемоглобина. Здесь вы увидите, мы расскажем вам о пионерах и о самых первых открытиях, о открывателях гликогемоглобина. Также я буду говорить о разнородности человеческого гемоглобина, которая была выявлена в результате хроматографии в 1858 году. Также была подтверждена идентичность различных фракций гемоглобина. В самом начале был определен так называемый быстрый гемоглобин. Это один из примеров хроматографии. Был определен быстрый гемоглобин, и нужно было установить источник его появления. Также была на тот момент была определенная путаница в терминологии гемоглобина. Что такое гликированный гемоглобин? Так называемый аномальный гемоглобин в эритроцитах больных диабетов. Он имеет особую соответствующую структуру, отличаясь от нормального гемоглобина, от нормальных эритроцитов. В 1970-х годах были установлены структурные идентификации гемоглобинов альфа-1 и альфа-1С. Так называемые были установлены фракции гемоглобина альфа-1, которые получились в результате реакции гемоглобина альфа, и они называются продуктами Амадори. Они были получены в результате первоначальных шагов нон-энзиматической гликации, которая известна как реакция Майларда. Таким образом, гемоглобин альфа-1С – это главная фракция. Здесь вы можете увидеть структуру гемоглобина альфа-1С. Это гликированный протеин, как он выглядит на начальных стадиях. Это глюкоза. Затем получается база, так называемая шифова база. Это нестабильная реакция. Происходит реорганизация Амадори. Получается продукт Амадори, который имеет определенную стабильность. Это уже то, что мы сейчас называем гемоглобином альфа-1С. И в результате мы получаем на завершающем этапе продвинутый гликированный конечный продукт. Таким образом, гемоглобин альфа-1С – это хорошо определенная структура, которая представляет из себя связь глюкозы с N-концевым валином. Здесь вы также можете увидеть пример нон-энзиматического гликирования протеинов на начальных шагах и на конечном этапе. Но как применяются другие продукты Амадори в качестве краткосрочных маркеров? Конечно, они не имеют такого большого значения с точки зрения клинической важности. Sensitive,
и, возможно, они обладают меньшей инертностью, и они более чувствительны к гликемической изменчивости. We can say that the glycated hemoglobin HbA1c is a complex molecule. Также мы можем увидеть здесь на этой иллюстрации, что из себя представляет сложная молекула гемоглобина альфа-1c. Это достаточно сложное образование, которое связано бета-цепью валина 1. И также была подтверждена необходимость более строгой дефиниции в целях дальнейшей стандартизации анализов. Кроме того, 70-е и 90-е годы прошлого года – это эпоха клинического энтузиазма. Почему? Потому что в 1962 году дополнительный продукт гемоглобина альфа получился в результате реакции, используя другие компоненты, в отличие от глутатиона. И каким образом повышение этого биомаркера связано с... Кроме того, в 1970-х годах было предложено на периодической основе осуществлять мониторинг гемоглобина альфа-1С в качестве рутинной практики для гликемического контроля и больных с диабетом. В 1993 году и в 1998 году в Британии году были проведены специальные исследования о том, каким образом гликогемоглобин связан с конкретными сложностями и последствиями заболевания. Гликогемоглобин может считаться золотым стандартом при обзоре различных практик лечения диабета, потому что он позволяет нам определить уровень гликации. Если вы знаете, что от 4 до 8 недель до конкретного тестирования уже можно за этот период времени каким образом уровень гликации пациента. И таким образом мы можем понять, насколько хорошо была проведена терапия диабета вот в этот период до тестирования. Это журнал. В 93 году, в сентябре, он вот эту статью опубликовал. Она была поворотным пунктом в лечении диабета. Эта статья посвящена мониторингу диабета при помощи биомаркера. И здесь изучается, каким образом снижается ретинопатия, сложность с лечением почек, что падает уровень осложнений с 70% до 50%, если мониторить данный биомаркер. Вы видите здесь, каким образом связана ретинопатия с уровнем гликации. Вы можете увидеть разницу между стандартным лечением диабета и терапией, основанной на отслеживании данного биомаркера. Что 25% падает уровень осложнений, если снизить на 1%
гликогемоглобин у пациентов. Также подтвержденные исследования связаны с осложнением и уменьшением уровня гликации на 1%. Это взаимоотношение между гликозой и гликацией. Это метаболический контроль, которым мы мониторим пациентов. Здесь вы видите флуктуацию гликоза с гликемией у пациентов в течение определенного времени. Таким образом, начиная с 2011 года, как вы видите здесь на этом слайде, Ассоциация диабета Америки признала роль, которую играет данный биомаркер, и ввела данный тест как один из основных критериев успешности лечения диабета. Не только для мониторинга состояния пациента, но также и для постановки диагноза. Видите, у нас есть тест после голодания. Значит, у нас также есть тест плазмы через 2 часа после приема глюкозы. Они показывают обратное значение. Также следующая у нас здесь статья от ВОЗа. Каким образом они рекомендуют использовать гликогемоглобин для диагноза диабета. Итак, с клинической точки зрения гликогемоглобин был, так скажем, переместил из биомаркера, который был использован для мониторинга лечения, был переведен в диабетический биомаркер. И он также был рекомендован для скрининга диабета со стороны ВОЗ, Американской ассоциации диабета. И вы здесь видите, что гликогемоглобин, то есть вот вы видите, с повышением его в крови, каким образом нарастает риск возникновения диабета пациента. Вот здесь вот у нас есть различного рода гликемические цели, которые у нас, эта таблица разработана Американской ассоциацией лечения диабета, роль гликогемоглобина в различного рода осложнениях. Вы здесь видите продолжительность жизни пациента, его различного рода качество жизни. И в последних рекомендациях у нас указано, что гликогемоглобин не должен быть выше, чем 6.5% или 48 молей. Это очень важная точка отсчета и должна учитываться у любых пациентов, у которых существует подозрение на диабет. Какие критерии у нас существуют для определения преддиабета? Это опять-таки биомаркер. С точки зрения предотвращения возникновения диабета, играет свою роль. Это у нас таблица, в которой указана связь между усредненным значением глюкозы и биомаркера в крови.
So in the assessment of glycemic control, в оценке контроля за гликемией у нас 100% рекомендация отслеживать гликогемоглобин. Она у нас, этот эксперимент используется в клинике для улучшения отслеживания. И у нас есть рекомендация оценивать гликемический статус минимум 2 раза в год у пациентов, у которых, так скажем, целевое значение глюкозы в крови нормализовалось, и у тех, у кого не нормализовалось, каждые 3-4 месяца нужно проводить оценку гликогемоглобина для понимания, каким образом прогресс. У нас, значит, есть общее понимание, каким образом мы читаем показания при клинических исследованиях, каким образом вот усредненное гликемическое значение связано с осложнениями типа ретинопатии. Вы здесь видите у нас, значит, не только проводится стандартная схема оценки состояния, но также оценивается гипогемоглобин. Итак, каким образом у нас сместился вот этот фокус с отслеживание состояния больного до диагностики. А в чем преимущество данного биомаркера? Не нужно голодать перед анализом. У нас очень маленькая, значит, вариативность у этого анализа. Он полностью интегрирован с разных сторон, показывает глюкемию у человека на протяжении периода времени. И также у нас разработаны интернациональные стандарты оценки состояния пациента с этим тестом. Какие же у нас неудобные есть нюансы этого биомаркера? Это у нас есть виды, которые мешают нормальной оценке. И более высокие стоимость клинического. Также это зависит от национальности пациента. Но в любом случае у нас на глобальном уровне, на мировом уровне он признан важным биомаркером. Основные преимущества оценки состояния пациентов – это намного более низкая биологическая вариативность и большая преаналитическая стабильность. Давайте поговорим об исследовании данного биомаркера до того, как была проведена стандартизация. Какие были проблемы до стандартизации анализа? Каким образом, значит, они были выделены, эти проблемы? И давайте поговорим, когда была начата стандартизация. У нас стандартизация была проведена IFCC, Международной Федерацией Клинической Химии и Лабораторной Медицины. Значит, были разработаны у нас каким стандарты измерения, процедура измерения, и в 90-х годах была создана рабочая группа стандартизации, и в 2002 году Международная Федерация разработала каким образом мы стандартизировали измерение данного биомаркера.
значит, он у нас измеряется как HbA1c, гликированный, сравнение с негликированным, и он у нас измеряется в молях. Мы также знаем, что у нас стандартизация теста основана на чувствительности, биочувствительности материала. Есть различные методы оценки, которые в зависимости от страны отличаются от интернациональных. The sustainability of the references is maintained by an international network of laboratories that assure the continuity of the reference measurement procedure, traceability of all commercially available assays. And I'll stress at this point, all routine methods are now traceable to the reference measurement procedure. This is a very important standardization goal and success. So it's very important to recognize the side effect changing value reporting. And I will show you now how the master make possible the standardization of all other commercially available assay and other national также международная федерация клинических клинических клиницистов также разработала различные стандарты программы стандартизации измерений гемоглобина альфа-1c. В 2010 году был достигнут консенсус между различными организациями химических клиницистов и специалистов по диабету о общих мировых стандартах. Также хотел бы вам показать эту статью из газеты в качестве примера. В 1993 году это постепенный прогресс в степени точности измерения гемоглобина альфа-1c, который позволил избежать хаоса в диагностике пациентов с диабетом и постепенно улучшить качество лечения, терапии больных диабетом. Также вы можете увидеть здесь, на этой хронологической таблице, постепенный прогресс в методических мощностях измерения гемоглобина альфа-1c. Как с годами постепенно улучшалась точность и эффективность этого метода. Кроме того, уменьшалась неточность, уменьшалась погрешность в измерении. Начиная с 2000 года и вплоть до 2018 года и даже до сегодняшнего дня, до 2021 года, было проведено исследование гемоглобина альфа-1c, общеевропейское исследование, в целях исследования способностей анализов гемоглобина альфа-1c. Это исследование было проведено более чем в 2000 лабораториях в 17 странах, и в нем принимали участие 24 различных производителей оборудования измерения гемоглобина альфа-1c. Кроме того, я хотел бы сказать, что в то время я работал в центре Центра биомедика, и я также занимался тестированием этого оборудования со стороны Италии. Я принимал участие в этом исследовании. Кроме того, также существует иммуноанализ. Существует ионообменный ВЖХ, высокоэффективная жидкостная хроматография. Существует баронатная аффинитивная ВЖХ,
Существуют энзиматические анализы и так называемые портативные методы измерения гемоглобина альфа-1С. Таким образом, мы будем говорить здесь более подробно о таких проблемах, как погрешность и интерференции в ходе проведения каждого из этих аналитических методов. Здесь вы видите еще одну статью, посвященную эффектам общеизвестных вариантов гемоглобина и их интерференции на выявление уровня гемоглобина альфа-1С в ходе этих анализов. Вы знаете, что очень часто проблемой, наиболее серьезной проблемой, это различные интерференции, поскольку вариативность гемоглобина достаточно широкая. Мы также знаем о том, что некоторые из методов, они могут обнаружить клинически значительную интерференцию, а интерференцию, исходящую из, по крайней мере, четырех наиболее распространенных вариантов гемоглобина. Что касается энзиматического анализа, в результате энзиматического анализа не было обнаружено аналитической интерференции со стороны различных вариантов гемоглобина. Но по-прежнему вызовом остается неспособность обнаружить варианты гемоглобина. Что касается иммуноанализа, здесь также не было обнаружено аналитической интерференции. Кроме того, также мы должны признать широкую географическую распространенность различных вариантов гемоглобина в крови пациентов. Возможно, здесь нужно учитывать расовый фактор. В любом случае, энзиматический метод позволяет минимизировать интерференции, исходящие из различных вариантов гемоглобина. Также здесь мы проводили исследования, использовали оборудование компании MindRay. А что касается портативных методов анализа гемоглобина альфа-1С, эффективно ли они отвечают своим целям? На самом деле, из четырех общеизвестных портативных анализаторов были подробно изучены только две. Это LAP-001 и COBOS-B101. И только эти два портативных метода, они отвечали общепризнанным международным критериям качества Международной федерации клинических и химических клиницистов и NGSP. Оставшиеся два эти портативных анализатора, их показатели граничили с погрешностью и не отвечали установленным требованиям. Здесь вы видите различные сигматические метрики, изображенные на этой графе. Они показывают различные типы образцов, полученных в результате исследований. Также в медицинских журналах очень часто можно было встретить различные сравнения установленных Международной федерацией химических клиницистов уровней гемоглобина альфа-1С, полученных в результате лабораторных анализов. Что касается применения новых индикаторов и показателей гемоглобина альфа-1С, что касается ввода в действие, использования новых стандартов, новых показателей, здесь был установлен референсный диапазон от 4 до 6% тотального гемоглобина. Также были установлены уровни хорошего гликемического контроля и плохого гликемического контроля. Плохой гликемический контроль – это цифра, превышающая 8, больше 8.
И во многих странах была принята стратегия имплементации применения новых стандартных международных методов по поручению комитета Международной Федерации химических клиницистов. Использовались общепринятые единицы для измерения уровня гемоглобина альфа-1С. Давайте продвигаться дальше по нашей хронологической графе. Сейчас мы находимся в временном отрезке от 2000 года и так далее. Последующие годы, они также принесли с собой новые вызовы. Во-первых, аналитические аспекты. Как измерить, как оценить методические возможности и эффективность? И как установить различные цели для мониторинга качества измерения? Нам необходимо использовать автоматизированные методы в хорошо налаженной клинической среде, полностью удовлетворяющие международным требованиям IFCC. Кроме того, также необходимо развивать широкомасштабный контроль за качеством проводимых исследований. И также необходимо четко, строго устанавливать цели по качеству контроля. Совсем недавно мой коллега также опубликовал соответствующую статью, посвященную точности исследования гемоглобина альфа-1С. И также он подвергает сомнениям точность существующих ныне методов измерения. Также он предлагает использовать свежие клинические образцы для выявления, более точного выявления уровня гемоглобина альфа-1С. Да, действительно, есть очень много, большое поле для улучшения, поле деятельности для улучшения существующих ныне методов выявления уровня гемоглобина альфа-1С. Действительно, мы должны, у нас есть над чем работать. Общая ошибка должна составлять менее 8%, для того, чтобы это оборудование соответствовало международным стандартам и было принято в широкое употребление. Кроме того, существует так называемый спектр MALDI, который учитывает состояние пациентов-диабетиков, анализируя их образцы эритроцитов. И здесь вы увидите соответствующие графы, которые отражают хороший метаболический контроль и плохой метаболический контроль на основе анализа данных эритроцитов. Таким образом, конечный этап гликемического продукта, он в конечном итоге окончательно оценивается. Получаются соответствующие цифры без каких-либо осложнений. Здесь вы видите фракции гемоглобина у пациентов-диабетиков без осложнений и с осложнениями. Кроме того, также существуют определенные ловушки при проведении анализов на выявление гемоглобина альфа-1С. Прежде всего, это аналитические озабоченности, связанные с технической погрешностью оборудования. Также немаловажная проблема – это вмешательство, интерференция других разновидностей гемоглобина, например, карбамилированный гемоглобин, интерференция со стороны других вариантов гемоглобина во время проведения анализа. Кроме того, также существуют патофизиологические озабоченности. Прежде всего, это очень сложно исправить с точки зрения достаточных, очень частых изменений в жизненном цикле
эритроцитов, крови пациентов и различных заболеваний, сопутствующих заболеваний, которые нарушают обмен веществ пациента. Кроме того, также существуют определенные временные рамки, которые регламентируют уровень глюкозы в крови пациентов-диабетиков. Даже учитывая нынешнюю пандемию, гипергликемия также успела себя проявить в пациентах, которые заразились COVID-19. Это очень важная общественная проблема, и она достойна дальнейшего изучения и обсуждения. Был проведен мониторинг большого количества пациентов за прошедший год с начала эпидемии пациентов-диабетиков, которые заразились COVID-19, и были получены соответствующие данные. Таким образом, давайте подведем итоги сказанному. Гликированный гемоглобин альфа-1С – это гликированная фракция гемоглобина, которая получается в результате нон-изматической реакции в зависимости от уровня гликемии и от жизненного цикла красных кровяных телец. Гемоглобин альфа-1С и его анализы получили широкую стандартизацию во всем мире и используется в большинстве общепризнанных лабораторий мира. Это долгосрочный маркер, биомаркер, который используется для контроля гликемического баланса. Также используется в качестве диагностического маркера для оценки состояния человека. Если у вас есть время, вы можете прочитать вот эту статью о Филиппе Жилери. История биомаркера в клинической медицине. Большое спасибо за ваше внимание. Большое спасибо Майндрею, который дал мне возможность прочитать эту лекцию. Большое спасибо профессору Филибани за эту фантастическую презентацию. Объем знаний, естественно, поразил. Спасибо. Теперь я хотел бы передать слово спикеру, доктору Саадет Кадер. Она у нас работает в Карапинарном, в госпитале Карапинарный. Она у нас является членом Ассоциации клинической химии. И она у нас является членом общества молодых клинических лабораторий. И она у нас проведет сравнение аналитики различных клинических анализаторов от различных фирм. Сейчас я открою свою презентацию. Sorry, wait. Извините, подождите. This is not mine. Помогите, это не мой скрин. Hello, doctor. Hello. Yeah, you can just open your PowerPoint first. And then you click the share screen. Sorry, but I couldn't find my
my presentation. Where is it? I couldn't find. And how can I enter? I put to share so screen. So you stop sharing now, and then you yeah. open your PowerPoint in your own computer, and then sorry, you click the share screen. This will stop other screen sharing. Do you want to continue? Wait. Идет обсуждение, каким образом можно вывести презентацию для всеобщего ознакомления. Я начну переводить, когда начнется презентация. Okay. And meanwhile, I think we have some questions for Professor Prabhani. So maybe while you есть вопросы к профессору Прабхани. Если вы позволите, мы вам будем задавать вопросы. Доктор Рамон, давайте поговорим с профессором Прабхани. У нас указано, что повышенный фетогемоглобин влияет на анализ данного биомаркера. Какие у вас будут советы в связи с этими особенностями измерения биомаркера? Пожалуйста, включите свой микрофон. Okay, now because okay, I'm ready to answer Ramon. Я готов ответить на вопрос. We have increase of fetal hemoglobin. Если мы будем говорить о фетальном гемоглобине, есть у нас подобного рода случаи. Значит, иногда это бывает во время лейкемии. В таком случае важно понимать, что если назначение биомаркера на 2% выше, нужно понимать, что это связано как раз вот с тем, что там и данным заболеванием. Point of care testing methods. Значит, у нас вопрос был задан по поводу писем от сердечных пациентов в клинике. Есть различного рода тесты, и они по-разному показывают в работе. В общем, у нас диагностика не разрешена на основе вот этих вот систем тестирования. Мы только можем отслеживать состояние человека, так сказать, для понимания. В нашем заведении мы используем это только в педиатрии для мониторинга. Это не у нас как бы не связано с, это в основном связано со сбором крови, но он не используется для клинической диагностики. Просто, так сказать, для удобства. Спасибо большое, профессор Прабхани. Итак, у нас вопрос к профессору Салдету. Скажите, у вас получилось презентацию? Yes, you can. The floor is yours. Мы передаем вам слово, профессор Садет. You can share your screen now. Итак, вы можете вывести свою презентацию для всех на экран. Screen gelmiyor bana. Evet var. Evet, buldum. Okay. İtak. Tamam. Teşekkür ederim. Hello, I'm sorry, I'm a bit late. I couldn't open my presentation. Я никак не могла открыть презентацию. Извините. And I can start now. Я теперь могу начать с презентации. Во-первых, дорогие коллеги,
presentation mode. Просьба увеличить презентацию на экране. Спасибо. Презентацию Плебани. Значит, идёте на английском языке, ой, на итальянском языке. Я, значит, выслушала, что я в одной комнате с ним на новом вебинаре. Итак, я перехожу к этой презентации. Мне хотелось бы провести анализ работы Mindray и сравнить с другими анализаторами. Значит, в нашей лаборатории у меня накопился какой-то опыт. Мы используем Mindray BS 800M, Trinity Biotech Premier HB10, Diarat Variant 2 и Prostacobas C501. Для анализа гемоглобина. О чем мы поговорим в презентации? Давайте поговорим о сложности определения данного биомаркера. Поговорим, какими методами мы производим диагностику. И я расскажу вам о результатах и о том, каким образом у нас происходит. Я поговорю о том, каким образом настроится контроль процедуры. Итак, какие у нас проблемы есть в измерении биомаркера? Вы знаете, что у нас при заборе гликогемоглобина на его значение влияют различные рода анемии. Если не хватает железа, гемолитическая анемия, уремия. Также у нас проблемы со стоимостью теста и скоростью обработки. И также нужно понимать, что у нас нужно интерпретировать полученные анализы пациентов, и мы должны соответствующим образом информацию давать терапевтам и клинике, чтобы они могли сделать выводы. Итак, какие у нас проблемы, скажем, есть в исследовании? Есть список у нас болезней, которые влияют на хронические заболевания, гипергемоглобиния, уремия, хронический прием постоянных салицилатов. И также у нас есть у людей различного рода вариации гемоглобина подсиди, которые влияют на срок жизни эритроцитов в крови пациентов. Допустим, у нас есть пациенты, которые получают большие дозы аспирина, и у них соответствующим образом изменяется гемоглобин. Вот посмотрим на таблицу. Здесь мы видим, каким образом гемоглобин повышается. И вот мы сравниваем. Здесь у нас, значит, иммунный анализ, воронографин анализ и зим анализ. Значит, мы сравниваем работу всех трех анализаторов. Я сейчас покажу чарты сравнения их работы. Вот, значит, еще раз о методах анализа гемоглобина. У нас есть капиллярный метод, электрофорез, капиллярный электрофорез, хроматография, которая разделяет гемоглобин на фракции,
у нас есть хроматография, сильная хроматография с пронатом, которая отделяет на основе группы гемола. У нас также есть иммуноанализ на основе антигена. В основном у нас используются специальные методы. Большинство иммуноанализов, они анализируют структуру фиксированных аминокислот цепи HB-бета. Также у нас есть хроматография, которая делит различного рода гемоглобины в зависимости от их заряда. И у нас есть метод афинный метод хроматографии с помощью проната. Значит, он у нас присоединяет группа глюкозы, глюкозы. Так, у нас есть еще энзимный анализ, который делит гемоглобина. У нас есть объединенная система, национальная стандартная программа стандартизации гемоглобина, и также у нас есть международная федерация IFCC для того, чтобы стандартизировать измерение данного биомаркера. Значит, мы измеряем все виды гемоглобина, фетальный гемоглобин, гемоглобин, а также интерферирующие вещества в образцах, такие как билирубин, триглицерид, холестерин, различные лекарства. Цель данного исследования заключается в том, чтобы оценить генетические возможности оборудования MindRay-BS 800M, Trinity Biotech Premium, BR-вариант 2 и Roche-Cobas в целях более точной идентификации уровня гемоглобина альфа-1С. И на точность анализа мы их тоже, так скажем, тестировали. У нас протокол, то есть, что касается протоколов методического сравнения, мы сгруппировали эти методы в соответствии со своими характеристиками. Сто образцов были предложены в качестве сравнительных методов для того, чтобы достичь более лучший статистический результат, и концентрации образцов также были достаточно широкие. И они включали достаточно важные показатели. Каждый образец был протестирован дважды по каждой системе, и для определенных образцов с различными характеристиками использовались разные системы. После этого было проведено повторное исследование на главном оборудовании для того, чтобы выяснить, какая система более точная и более воспроизводима в плане своих показателей. Таким образом, различные операторы были предложены для того, чтобы документировать результаты тестирования и также записывать возможные ситуации, анализы, которые нуждались в дальнейшем изучении и улучшении. Это различные неполадки, непогрешности и так далее. Вы можете увидеть из этой таблицы различные критерии, которые использовались для сравнения методов. Это единица тестирования в процентах. Так называемый компонент CVE, он первоначальная точность межсерийного CVE в процентах, совокупная точность, а также сравнение методов путем наклона квадратного R и релативной погрешности в процентах.
В соответствии с рекомендациями коллеги американских патологов, они также добавили свои замечания к точности измерения гемоглобина альфа-1С. Это 6-процентный порог в качестве второго образцового референсного значения. Он также является при... Они понизили этот порог до 5%. Именно эта метка использовалась в качестве определения точности теста гемоглобина альфа-1С. Также лаборатория должна оценить точность этого оборудования и по необходимости принять соответствующие меры для устранения неточностей. И также необходимо иметь в виду, что соответствующие неполадки должны были быть устранены к 2020 году, в том числе, что касается установления порога в 5%, о котором я только что упоминала. Этот стандарт был предложен коллегией американских патологов. Что касается образцов, были получены образцы крови. На соответствующем медицинском уровне и в рамках повышенных референсных значениях. Они были собраны в соответствующих пробирках и хранились при температуре от 2 до 4 градусов по Цельсию. В результате этого проводились анализы. В течение 24 часов проводились анализы содержимого пробирок. В нашем государственном лечебном учреждении в Конии, в Турции. Каждый из образцов был протестирован дважды, предложен одной из предложенных систем. Что касается химического анализатора оборудования компании Mindray BS800M, анализатор оборудования Mindray BS800M использовал энзиматический метод, и в первичной реакции концентрация гемоглобина была измерялась на уровне 50 нанометров. Были получены фруктазильные дипептиды, которые были получены в результате расщепления N-концевых аминогрупп бета-цепи гемоглобина альфа-1С в результате реакции протеазы. Во второй реакции произошла реакция фруктазила пептида оксидаза с фруктазилом дипептидом. Все это произвело гидропероксид, который позволил соединению фенотиазина, и в результате были получены соответствующие окраски пероксида. Таким образом, совокупные анализы, когда анализы гемоглобинов и гемоглобина альфа-1С были использованы системой для того, чтобы вычислить точный уровень и процентное соотношение гемоглобина альфа-1С. Таким образом, в первом протоколе, в соответствии с Международной федерацией химических клиницистов, была определена следующая формула, вы ее видите на экране, это процентное соотношение гемоглобина альфа-1С, которое получалось путем умножения содержание гемоглобина альфа-1С в миллимолях на литр, помноженное на 100. Протокол 2 в соответствии со стандартами NGSP, и протокол 3 в соответствии со стандартами CCLS. Кроме того, референсные значения гемоглобина альфа-1С измерялись при условии температуры 37 градусов по Цельсию. И, с другой стороны, у оборудования Mindray также было два типа рабочего
рабочих функций, рабочего режима. Один — это так называемый онлайновый режим и ручной режим измерения. Кроме того, также использовались другие образцы оборудования других компаний. Давайте посмотрим на сравнение других оборудований. Biorad Variant 2. Система Variant 2, турбосистема, это также полностью автоматизированная система высокоэффективной жидкостной хроматографии, которая определяет содержание гемоглобина альфа-1С без интерференций общеизвестных разновидностей гемоглобина. From the chart. Таким образом, оборудование BioRad Variant 2 также полностью соответствовало референсным значениям Международной Федерации химических клиницистов. Что касается оборудования Trinity Biotech, также она использовала гликированные образцы. Это позволило конечным результатам быть полностью и точно идентифицированным, используя пиковые значения, фракционные значения двух разновидностей гемоглобина. Таким образом, результат был достаточно четким и объективным. И здесь вы это видите, два пика на хроматограмме, один гликированный и другой не гликированный. We can see the compatibility between two devices. And, таким образом, вы видите, что оборудование Trinity Biotech и оборудование Mindray, они полностью соответствовали требованиям Международной Федерации химических клиницистов. Да, прошу прощения. Вы знаете, ваши слайды, они, по-моему, застопорились. Мы не видим ваших слайдов. Не могли бы вы пролистнуть? А, ну, знаете, я вижу свои слайды. Может быть, здесь на экране они не отображаются. Вы знаете, ваш слайд застыл на отрезке протокола 1, 2, 3. Может быть, вы пролистаете ваши слайды и покажете нам еще раз, потому что мы не видим этих слайдов. Вы говорите, но мы не зрительно, а визуально это не воспринимаем. Поэтому просим вас вывести на экран эти слайды, пропущенные слайды, которые вы только что комментировали. Поскольку мы сейчас видим только слайд, отображающий результаты тестирование оборудования Mindray BS800M. Хорошо, подождите секундочку. Да, сейчас вы видите мои слайды. Да, вернитесь к предыдущим слайдам, прокомментируйте еще их один раз, пожалуйста, чтобы всем было понятно, о чем идет речь. Да, еще раз проместите назад, еще раз назад. Начните еще раз с 15-го слайда. Да, остановитесь на оборудовании BioRad Variant 2.
А, хорошо, давайте я буду продолжать свою презентацию, начиная с, возвращаясь к 15-му слайду. А, сейчас все нормально, да. Hemoglobin A1C analyzers, and yep. I will give some information. Я говорила о различных анализаторах гемоглобина альфа-1С, различных оборудованиях, которые участвовали в исследовании. Что касается оборудования BioRed вариант 2, это турбосистема, которая является полностью автоматизированным оборудованием высокой эффективной жидкостной хроматографии, и она используется в средних и больших лабораториях для определения уровня гемоглобина альфа-1С без интерференций общеизвестных вариантов гемоглобина. Это сертифицированное оборудование, соответствующее стандартам NGSP, и оно также приняло участие в исследованиях по контролю состояния диабета. Здесь вы видите результаты исследования этого, тестирования этого оборудования, как оно выявляет точный уровень гемоглобина альфа-1С, вне зависимости от других вариантов. Здесь вы видите соответствующую корреляцию между уровнем гемоглобина альфа-1С и вариантом так называемым X. Уровень 1, 2, 3, 4. Здесь вы видите референсное соотношение между различными видами оборудования. Это позволило нам все это отобразить достаточно четко на очень маленький процент в этой графе. И следующее оборудование — это Trinity BioTech Premia. Если мы будем говорить оно также использует метод баронатное аффинитивное бикирование. Используется метод баронатной аффинитивной хроматографии. Это позволяет нам интерпретировать результат на простом примере. Вариантов гемоглобина. У нас очень просто получается результаты анализа. Значит, у нас гликированный и негликированный гемоглобин. Если мы будем сравнивать MindRate и Trinity процент отклонения, то, скажем, точность анализа, не процент отклонения, мы можем... Все результаты показаны в таблице. У нас вот есть несколько уровней сравнения. Были указаны в таблице, теперь будем сравнивать. У нас здесь несколько другой вид анализа гемоглобина на основе поликлена. У нас, значит, возникает, идет анализ антител. У нас гликогемоглобин измеряется в процентах к общему числу гемоглобина. Потом у нас так называемая технология двойного тестирования, которая позволяет достигать большой точности анализа. Мы видим, что у нас сертифицирована точность анализа различного рода системах, Международная федерация, Национальная федерация, FDA. Мы видим, что здесь у нас, значит, также есть особенности измерения пациентов с нестандартными видами гемоглобина. Если будем сравнить MindRate и
better with V2 analysis again. We have coefficient between the devices 0.98. Разница в точности анализа составляет менее 1%, 0.992. И результаты у нас соответствуют протоколам, и у нас отклонения в точности анализа очень малы. Я хотела бы показать вам видите, что усредненное значение comparator evaluation of analytical performance of four commonly used systems were derived from Mindray BS800M, Trinity Biotech Premier Hemoglobin 92-10, Biorad Variant 2, and Roche Cobas T501. In order to measurements of hemoglobin A1C, values is to be acceptable. Association American Diabetes Association recommended that Ассоциация американских диетологов советует нам стандартизацию оценки гипогемоглобина на уровне 2.5%. Если мы будем говорить о протоколах работы с различного рода анализатором, все четыре метода, они могут быть сравнены и все четыре анализатора, они работают на одинаковом уровне точности. Подведя итог, если мы будем говорить об анализе данных ЕА3, у нас Mindray BS800 показал хорошее соотношение подошедших результатов с Trinity и Biorad, несмотря на то, что используют методы анализа, и показал хорошее соотношение R2 у нас меньше, чем 1%, и процент соотношения, процент разницы между оценкой различных методов меньше, чем 5%. Мы обнаружили, что все анализаторы показали себя как надежные девайсы для оценки гемоглобина. Вот я показываю вам сертификат оборудования Mindray. Вы видите, что очень удачно мы завершили сертификацию данного производителя. Он соответствует всем четырем стандартам оценки биохимии крови. Будем сравнивать различные методы от анализа гемоглобина. Вы видите здесь, что в сравнении есть у нас различного рода анализаторов, оно примерно одинаковое. У нас оборудование Mindray соответствует золотому стандарту. И в усредненное, скажем, отклонение составляет менее чем 1.0. Мы видим, что отклонение у нас зависит от плотности моля. Если мы будем говорить о усредненном значении 50 моли, то у нас практически идеальный вариант, менее чем
0,1% отклонения. Поговорим о нашей лаборатории. У нас достаточно маленькая лаборатория. Мы делаем 120 тестов в день. Мы работаем с BC 6000, с MindRaby 800 для анализа иммуноанализа, химического анализа, анализа газов в крови. Будем поговорим о внешнем контроле. Результаты у нас от различного рода соответствующих органов в 2020 году были следующие. За исключением одного метода у нас результаты соответствовали двум SDI. Это у нас очень хороший результат. Я очень рада работать с компанией MindRay. Это вот мои коллеги. Также у нас мои коллеги работали 3 года уже с MindRay. Значит, у нас два устройства. Мне очень нравится работать с MindRay. У нас очень маленькая лаборатория. Спасибо MindRay за то, что он дал нам возможность участвовать в этом вебинаре. Спасибо большое. До свидания. Спасибо, доктор Шадет Кадер. Очень интересная презентация по точности анализа гликогемоглобина различными анализаторами. Очень рада услышать, что вы на правильном пути. Извиняюсь, что у меня были технические проблемы. Доктор Рамон говорит, ну, знаете, технология это сложно. Могли бы вы выключить свою презентацию? Thank you so much. You're welcome. Okay, and now we are very pleased to give the floor. Мы приглашаем следующего спикера. У нас клинический специалист. Он работает в госпитале Хуамэй в Нинбо. Мы будем говорить о возможностях контроля гематического анализа с различными вариантами гемоглобина. Таким образом, MindRay работает с отклонениями при анализе нестандартных вариантов гемоглобина. Итак, господин Тим Йин, слово вам. Okay, my name is Tim Yin. I'm so honored to have information about anti-interference capacity of MindRay enzymatic HbA1c, especially о точности анализа MindRay энзиматическим методом в клинической практике. У нас, как вы знаете, есть разного рода гемоглобины, HbA, HbF, HbE. Давайте поговорим, так сказать, об истории гемоглобина. Мы все знаем о том, что у нас диабет очень распространенное заболевание по всему миру. На карте значит, это у нас из репорта из Международной Федерации Диабета о распространении диабета в зависимости от страны. Как вы видите, у нас один из
части взрослых болеет диабетом. У нас 463 миллиона людей болеют диабетом. И у нас вот есть прогноз о том, каким образом будет расти количество больных диабетом. Страшный, так скажем, прогноз. Мы видим о процент, значит, роста на 143%. У нас вырос количество больных диабетом в Африке, в Северной Африке 96%. Как вы видите, это будущее будет представлять очень большую проблему. Но, с другой стороны, у нас есть и хорошие новости. У нас есть биомаркер, который позволяет точно измерять уровень глюкозы в крови. Мы знаем, что у нас гликогемоглобин измеряется на основе гемоглобина. Вот вы видите у нас здесь, что глюкоза на основе базы штука реагирует, и у нас получаются продукты Амадори. В зависимости от структуры реакции гемоглобина мы можем конкретно времени анализировать уровень гликации. Значит, каким образом у нас преимущества анализа этого биомаркера разделяются? Во-первых, Это очень удобный тест, он умещается всего лишь в одной пробирке, его достаточно всего лишь сделать один раз. Он не требует отказа от приема пищи перед проведением теста. Я хотел бы также отметить то, что слишком длительное воздержание от приема пищи накануне проведения анализов также негативно сказывается на уровне поддержания глюкозы, гликемического баланса в организме пациентов, больных диабетом. Поэтому традиционные методы также оказывают определенное пагубное воздействие на состояние пациентов. Таким образом, этот метод он является более современным и отражает гликемический контроль в крови пациента на протяжении достаточно длительного периода от 3 до 4 месяцев. Здесь вы видите общепринятые референсные значения, которые позволяют идентифицировать состояние диабета, преддиабета и нормального уровня глюкозы в крови человека. Например, нормальный уровень глюкозы должен составлять менее 5,7%, менее 39 миллимолей. Состояние преддиабета – это от 5,7 до 6,4%. Это преддиабетическое состояние, которое должно вызывать особые определенные опасения у пациента. И в данном случае метод измерения гемоглобина альфа-1С является достаточно точным для определения уровня подверженности пациента к диабету. И в конечном итоге это непосредственно сам диабет. В соответствии с различными предписаниями мы имеем различные параметры терапевтического мониторинга уровня гемоглобина альфа-1С.
для различных типов пациентов. Гемоглобин альфа-1С – это великолепный, можно сказать, лучший биохимический маркер для отражения состояния больных диабетом, поскольку он позволяет, его контроль позволяет устранить долгосрочное, позволяет долгосрочное сокращение в осложнениях, полученных в результате диабета. Кроме того, надлежащий контроль уровня гемоглобина альфа-1С, он также позволяет устранить определенные осложнения и снизить уровень смертности от диабета. Всего лишь уменьшение на 1% уровня гемоглобина альфа-1С позволяет снизить на 21% смертность от заболеваний, связанных с осложнением на фоне диабета. Таким образом, выявление уровня, своевременное выявление, поддержание уровня гемоглобина альфа-1С является весьма эффективным методом для контроля и мониторинга состояния здоровья диабетиков. В том числе, что касается различных сердечно-сосудистых заболеваний, порождаемых осложнениями на фоне диабета, они также снижаются на 37% в результате эффективного контроля над уровнем гемоглобина альфа-1С. Что касается тестирования точности гемоглобина альфа-1С на предмет интерференции со стороны других вариантов гемоглобина, я хотел бы показать вам соответствующие состояния, которые могут влиять, то есть оказывать интерференцию, и показывать повышенное или пониженное, повышение или понижение уровня гемоглобина альфа-1С. Это такие состояния пациента, как уремия, гипертриглицеридемия, гипербилирубинемия, употребление алкоголя, наркотическая зависимость и другие заболевания, которые могут влиять на точность определения уровня гемоглобина альфа-1С. Знаете, что большинство вариантов гемоглобина в крови – это гемоглобин А, которые представляют из себя двойные альфа-цепи и двойные бета-цепи. Кроме того, эти реакции валин замещается глютамической кислотой в шестой позиции бета-цепи. Это гемоглобин S и гемоглобин C. Он также получается в результате замещения на глютамическую кислоту в шестой позиции бета-цепи. Таким образом, получается интерференция со стороны гемоглобина S и C. Таким образом, все это влияет на различную вариативность гемоглобинов, влияет на точность выявления уровня гемоглобина альфа-1С. И точность выявления уровня гемоглобина альфа-1С также может объясняться различием вариантов гемоглобина в крови пациентов. Это также может быть объяснено расовыми особенностями пациентов. Я также работал в имею широкую
врачебную практику. Я работал в государственной больнице в Китае на протяжении достаточно длительного времени. И за все время своей работы в качестве врача в китайской больнице я не встречал широкие варианты гемоглобина, но я знаю о том, что в других странах, в других регионах гемоглобин имеет достаточно очень широкую разновидность, что оказывает влияние на точность выявления гемоглобина альфа-1С. Поэтому нам необходимо определить высокоточные методы выявления уровня гемоглобина альфа-1С, учитывая широкую распространенность и разновидность вариантов гемоглобинов. Мы также хотели предоставить вам определенную информацию, которая касается, значит, интерференции от различных видов гемоглобинов на выявление, при выявлении уровня гемоглобина альфа-1С. Это методы тестирования гемоглобина альфа-1С. Прежде всего, электрический принцип выявления – это ионообменная хроматография. Электрофорез. Также есть методы, которые основаны на выявлении структуры. Это, например, иммуноанализ и энзиматический анализ. Задача Международной Федерации химических клиницистов заключается в том, чтобы результаты, полученные различными методами, они были совместимы в различных лабораториях по всему миру. Самое главное – это достичь стандартизации и гармонизации, унифицирования всех этих методов, чтобы они давали точную картину о состоянии пациента, об уровне его гемоглобина альфа-1С. Вы знаете, что сейчас появились новые тенденции, что касается энзиматического метода определения гемоглобина альфа-1С. Появились сертифицированные методы и лаборатории, которые работают в соответствии с данными методами. По состоянию на май 2021 года все большее количество производителей оборудования используют именно энзиматические методы. Это новая тенденция нашего времени, поскольку эти методы считаются более точными. Энзиматический метод обладает одним неоспоримым преимуществом, позволяет минимизировать интерференцию со стороны различных вариантов гемоглобина. Здесь вы видите различную последовательность вариантов гемоглобина в результате иммуноанализа. Эти анализы были совершены, используя, значит, образцы взрослых пациентов. Таким образом, эти иммуноанализы, они могут быть взаимозаменяемыми. И они могут определить различные варианты гемоглобина, которые оказывают интерференцию и соответствующим образом уменьшить либо устранить интерференцию со стороны этих вариантов. Например, используется соответствующая площадка распознавания. Это касается оборудования Mindray, которое позволяет отличить гемоглобин альфа-1С от других распространенных вариантов гемоглобина бета-цепи. Например, это гемоглобин S, C, I и D.
the third physician could not interfere the future further measurement. Таким образом, все эти варианты гемоглобина, они заменяются ферментами, и таким образом получается выявлять более точный уровень интересующего нас гемоглобина альфа-1С. Что касается различных методов, которые были применены в других больницах в качестве тестирования, например, это больница Королевы Беатрикс. Там было проведено исследование на предмет изучения цен, величины измерения гемоглобина альфа-1С. Использовались инструменты, которые позволяли выявить различные варианты гемоглобина, в том числе гемоглобин S и CD, используя стандарты Международной Федерации химических клиницистов. И было протестировано оборудование Mindray BS800M. И были установлены критерии относительная погрешность была меньше 5%. Таким образом, были получены процентные величины по отношению к каждому виду интерферирующего гемоглобина в данном исследовании. И также был выявлен референсное соотношение погрешности для каждого из этих вариантов гемоглобина. Если мы будем говорить о ЧБФ, это у нас другая история. Что касается возможности противостоять интерференции со стороны гемоглобина S, были получены достаточно хорошие результаты. Оборудование Mindray неплохо зарекомендовало себя в этом плане. Вы это видите на чарте. Нестандартно HBS в процентном отношении к стандартному. Вот здесь у нас процент гликогемоглобина. И разница между тестируемым материалом и предполагаем результатом очень маленькая. У нас относительное отклонение меньше, чем 5%, как в таблице. У нас есть другая, значит, таблица. Которая показывает, что нестандартный гемоглобин не будет влиять на результаты оценки биомаркера. У нас вот есть тут разные типы гемоглобинов. Если мы будем говорить о гемоглобине Е и его соотношении влияния на оценку гликогемоглобина, мы видим опять-таки, у нас как пропорция здесь указана, процентное соотношение от 20 до 24%. Вот, до 94% у пациента есть гемоглобин Е. Значит, у него вот особо 1% гемоглобина нестандартный. Даже в такой ситуации, даже в таких обстоятельствах у нас относительное отклонение было всего 4.3%. Мы также видим, что если говорить о различных значениях тестирования, у нас вот от 5 до 10% есть отличие по оси. Относительно отклонения у нас в любом случае меньше, чем 5%. Результаты тестирования очень близки к реальному значению. Мы видим, что в гемоглобине Е у нас резин никак не влияет на результаты тестирования оборудования Mindray.
нижнее значение, у нас реальное значение, а нижняя ось, а верхняя ось это у нас значение на анализации Demand Rate. Будем говорить о гемоглобине. У нас, вот видите, максимальное значение отклонения 97% у нас HBC вместо обычного гемоглобина. Даже при таком отклонении у нас очень высоком, значит, значение HBC. У нас отклонение составило всего 4,5% отклонения. Опять-таки, вот мы видим здесь общую картину, а при различных значениях, каким образом оборудование работает с анализом, отклонение имеет 10%. Вы видите, что вот резин масштаб, он не влияет на конкретные финальные результаты анализатора. Поговорим о гемоглобине D. Мы видим, что опять-таки у нас анализатор показывает очень хорошие результаты. Отклонение при различных значениях у нас 5%. Ну, есть, правда, вот 9% отклонения. В общем процентном соотношении гемоглобина больше 10%, все равно вот, изменение значения в почке не особенно влияет на результаты анализа. А у нас проблемы со звуком, мы не слышим нашего спикера. Так, у нас наладилось все. Переходим к видите, значит, пропорция HBF достаточно низкая. Образцы крови с отклонением здесь у нас значение HBF разбиваем тут. И мы видим, что оно все-таки зависит от процента. Well, of this trend, of this feature. The axis is not similar to the previous variants. Мы видим, что здесь у нас картинка отличается по пропорции орбита HBF. С увеличением HBF у нас отклонение увеличивается, то есть именно этот гемоглобин у нас влияет на результаты анализа оборудования. Ну, у нас вот здесь что валин, N-терминальный валин, все-таки он меняет бета-цепи. For HBF, it doesn't have beta chain at all. Because of this... Если при HBF у нас, значит, есть цепь альфа 2 бета, 5%, то при HBF менее 2% составляет. Это влияет на результаты работы. Мы до сих пор работаем над тем, как это решить. Но на данный момент на результат.
Скрининга, поставки диагноза и мониторинга для анкета. У нас все-таки от вариантов гемоглобина очень зависит от анализа. Энзимный метод анализа МНТ может очень эффективно с гемоглобином HBC, HBA, HBS и HBD. Similar to others, enzymatic methods cannot solve HbF. Мы видим, что так же, как и другие виды оценки, они анализаторы не могут работать с HbF. Я думаю, что в будущем возможно будут другие методы или техника таким образом. Можем бороться с проблемой нестандартного гемоглобина в анализе биомаркера. Спасибо за ваше внимание. Большое спасибо, господин Зинин, за презентацию. Мы видели, каким образом вид гемоглобина влияет на давайте. Я поделюсь с вами моим скрином. Let's see. Итак. Let me finish my. Подведем итоги, какого рода у нас мысли есть по поводу использования оборудования и анализатора. Если будем говорить о диабете, в этом мире, каким образом она у нас связана с распространением в некоторых частях, допустим, в Сардинии 40% населения гемоглобин из-за малярии. Nowadays many local labs has been closed and they send the samples to a central lab. Перенаправляет анализ в центральной лаборатории. И я думаю, что есть такая возможность, что нужно всегда попросить о возможности анализа гемоглобина. Но иногда до 15 часов у нас анализы проводят, и имеет смысл проводить развернутый анализ. Давайте перейдем у нас к следующему. Следующая часть нашего вебинара. Давайте прислушаемся к тем вопросам, которые возникли у людей после прослушивания презентации. Давайте посмотрим, что у нас в чате, какие вопросы есть. Так. Кадр. Так, у нас к Марио Плебани нет никаких вопросов. Перейдем к вопросам. Кадр. Доктор Садер. Кадр. Ага, вот нет, у нас появились вопросы к доктору Садету. Вопрос. More hemoglobin derivatives, such as carbamylated and acylated hemoglobin. Вопрос, у каких пациентов у нас, допустим, есть в зависимости от объема гемоглобина, изменение hemoglobin A1C. Carbamylated hemoglobin is formed by the reaction
hemoglobin, карбонированный гемоглобин, urea dissociation. It is found high levels in patients with renal failure. Это у нас проблема есть у пациентов, у которых страдают почки, которые работают с почками. We had better evaluate the anticoagulant-related hemoglobin interference ability of hemoglobin A1C test. And isolated hemoglobin usually... Значит, мы изолируем гемоглобин и проводим анализ. А на основе, значит, анализа выделенного hemoglobin, formed during non-enzymatic glycation of hemoglobin. Before to go for the questions for Dr. Jin, we have a question for all the speakers. Which anticoagulant you recommend to use for the hemoglobin A1C analysis? May I see? May I answer? Хотел бы ответить на этот вопрос. Да, если можно, я хотел бы ответить на этот вопрос. Какой антикоагулянт можно было бы использовать оптимальным образом для... А, HDTA. Это лучший антикоагулянт. И сейчас переходим к вопросам к доктору Иню. Что касается погрешности, выявления погрешностей при идентифицировании уровня гемоглобина альфа-1С, это повышенные или пониженные уровни гемоглобина? Вы знаете, уровень точности нашего оборудования составляет практически в 98%. To form the molecule of hemoglobin. Но вы знаете, что они постоянно меняются, эти соединения, особенно в бета-цепях и в альфа-цепях, происходят частые химические реакции во время проведения анализа. Because of the definition of IFCC, we only test the glycated beta chain. Which means... Мы только тестируем гликированную бета-цепь в гемоглобине альфа-1С. Но при этом мы также допускаем, что другие варианты гемоглобина они могут влиять на точность реакции. И существует... Два метода определения уровня гемоглобина альфа-1С – это электрический метод, электроферез. И второй момент – это изменение в бета-цепи гемоглобина. Оно также может привести к неточностям. Кроме того, замещение также хотя бы одной из аминокислот также может привести к появлению погрешности и неточности. Таким образом, все это может привести к определенному степени интерференции при проведении анализа гемоглобина альфа-1С. Таким образом, все эти методы тестирования мы в настоящее время можем найти на рынке, да, действительно, продается оборудование, которое использует различные методы тестирования. И для нас эффективность каждого из методов имеет определенное относительное значение. Which means,
И мы надеемся на то, что бета-цепь в ходе реакции она будет более, менее подвержена интерференции. И надеюсь, что я ответил на ваш вопрос. Спасибо большое. Еще один вопрос. Я хотел бы сам ответить на этот вопрос. Разница между гликированным и гликоцилированным гемоглобином. В чем разница между двумя этими терминами? На самом деле сейчас во врачебной практике в основном применяется термин гликированный гемоглобин. Это разница в содержании калия для определения гликированности гемоглобина. Для меня на самом деле нет существенной разницы между этими терминами, но фактически как бы разница заключается именно в уровне калия. Я тоже хотел бы задуматься над этим вопросом. Есть ли какая-то разница между And I suppose there will be no significant difference because we are. Знаете, мне тоже кажется, что существенной разницы между двумя этими понятиями нет. Поскольку мы собираем эритроциты в крови пациента, мы их расщепляем. И в результате мы проводим последующие тестирования, анализируем. Поэтому, мне кажется, это не приведет к значительной разнице между этими видами гемоглобина. Гликированный гемоглобин, он будет выявлен в конечном итоге. Для меня тоже нет какой-либо существенной разницы между этими понятиями. Гликированный гемоглобин, он действительно является важным ведущим компонентом в данном исследовании. Поэтому для меня принципиальной разницы не существует. But they ask, what is the gold standard for the determination of glycated hemoglobin? Но что является золотым стандартом для измерения уровня гемоглобина альфа-1,1? Мне кажется, что энзиматический метод является золотым стандартом. По крайней мере, мне так кажется. Хорошо. А еще давайте посмотрим, есть ли у нас вопросы или нет со стороны аудитории. Yeah, which point of care I think he said in his presentation is not Professor Plevani in this moment because he advised us that he has to leave for another meeting. Профессор, наш итальянский спикер, на самом деле ему придется покинуть нас, поскольку у него еще одна конференция. Они также проводили эксперименты, используя другие виды оборудования. Сейчас проводится еще очень много интересных экспериментов, и мы ожидаем результаты этих экспериментов. Мы будем продолжать их обсуждение. Давайте посмотрим. А еще что касается энзиматического метода выявления гемоглобина альфа-1С, да, это для нашего турецкого эксперта вопрос. Не могли бы вы повторить вопрос? Разница между методом высокоточного жидкостной хроматографии и энзиматическим методом определение гемоглобина альфа-1С. Разница между этими методами ВЖХ и энзиматический метод. Вы спрашиваете о различных разницах в референсных значениях или о принципиальном различии? Знаете, в результатах наших анализов мы не можем увидеть какой-то значительной разницы между этими двумя методами.
Поскольку результаты выявленного гемоглобина альфа-1С в конечном итоге получаются более-менее одинаковыми. Например, 6,8, 6,3 и 6,4. Это, в принципе, незначительная разница, поскольку, то есть, как бы, разница в 1/10, это для нас не принципиально. И у нас очень хорошая совместимость между различными видами тестирующего оборудования. Поскольку в этом плане у нас никогда не возникало проблем. Study, I can trust my hemoglobin A1C very well. Я полностью доверяю этим методам, в том числе энзиматическому методу и методу ВЖХ, поскольку на выходе мы получаем достаточно адекватное референсное значение гемоглобина альфа-1С. Кроме того, также у меня есть как бы вопрос, который хотел бы озвучить. Я тестировал оборудование Mindray 800 BS. Я не обнаружил каких-то особых проблем с использованием этого оборудования. И для меня, в том числе и новый тип оборудования Mindray, и предыдущее поколение, они, в принципе, в плане своей функциональности, они идентичны. Я достаточно удовлетворена результатами от этого оборудования. Какая сигма рекомендуется для проведения лабораторного анализа? Это сигма 6. Шестая сигма. На самом деле это зависит от масштабности и от мощности лаборатории, той или иной лаборатории. Поскольку лаборатория в соответствии со своими мощностями, она может провести широкомасштабный либо однокомпонентный анализ. Мне кажется, что сигма 6 является идеальным выбором в данном случае. Да, мне кажется, что шестерка, сигма 6 является как бы золотым стандартом для всех нас, работающих в области лабораторных исследований. Конечно, это очень такое дорогостоящее оборудование по своей себестоимости, но, тем не менее, оно позволяет проводить более точный анализ, выявлять погрешности. И это оборудование, оно с каждым годом совершенствуется и улучшается, работает над устранением неполадок. Поэтому мне кажется, что сигма 6 – это идеальный выбор данной ситуации. Самое главное, чтобы сигма каждым годом непременно постоянно улучшалась. Evaluated my clinical, no clinical, immunoassay results, evaluated, and my sigma... Я работала с шестой сигмой достаточно долгое время, я также сравнивала результаты различных иммуноанализов, проделанных с помощью шестой сигмы. Но здесь я не обнаружила каких-либо манипуляций, либо потасовок в получении результатов. Это оборудование совершенно прекрасно себя показывало, зарекомендовало
течение прошедших лет. Yourself for Six Sigma, because if you work a small hospital, because I work. Но вы знаете, что очень трудно работать над улучшением функции шестой сигмы, если вы работаете в маленькой лаборатории, в маленькой больнице. Поэтому очень сложно определять какие-то завышенные требования к этому оборудованию. Оно сейчас уже себя достаточно неплохо зарекомендовало. Я думаю, что этим должны заниматься прежде всего большие больницы в больших городах. Но для нас, для маленькой больницы, очень сложно это сделать. Да, я также хотел бы обобщить сказанное выше. В наших больницах мы также тестируем оборудование MindRay. Я думаю, что непрерывное улучшение функциональности оборудования является залогом успеха на рынке медицинского оборудования. Я думаю, что мы должны постоянно работать над точностью референсных значений, мы должны работать над эффективностью оборудования. В этом именно и заключается преимущество бренда. Clinic, they were the Mayo brothers set up in the early написали процедуру анализа. У нас, конечно, все процессы были описаны на основе ошибок предыдущих, все было описано, каким образом взаимодействовать с пациентами, каким образом должны работать доктора. И мы каждые 6 месяцев вести, которые пересматривают процедуры работы. Они же 50 или 40 лет пересматривают процедуру работы. И группа экспертов, она оценивает все процессы, она оценивает все процессы. И я считаю, что вот эта вот процедура стандартизации всех процедур, анализа ошибок, она необходима для всех госпиталей и всех лабораторий. Вопрос следующий есть. Какие у нас специальные... специальные протоколы оценки гемоглобина у ковидных пациентов. Мы не отделяли их, мы работали по такой процедуре. Это же не только есть протокол для больных. Может, доктор Тим нас знает о таком протоколе? It's still some sort of a mystery. Я думаю, что COVID – слишком новое заболевание для того, чтобы разрабатывать протоколы. Я думаю, что у нас даже нет никаких специализированных собранных данных для того, чтобы разрабатывать новые протоколы. Я думаю, нам просто какие-то рекомендации можно дать. Я верю в то, что когда профессор Калибани в своей презентации у нас биомаркеры начиная с 50-х годов через 50 лет только стал на основе, так сказать, аккумулированных данных таким важным биомаркером
Мы ввели этот биомаркер скрининг, работали с технологией. Так что я думаю, что для того, чтобы какие-то рекомендации разработать, в этой области нам нужно гораздо больше знаний и исследований. У нас даже цели нет, так скажем, мы не понимаем, какая цель. Вопрос, сколько можно хранить анализы, собранные кровь перед анализом. Я хочу сказать, что у нас очень короткое время. Анализ нужно проводить, либо нужно добавить какие-то реагенты для того, чтобы стабилизировать собранную кровь и потом уж только отослать ее в лабораторию. То есть как можно быстрее нужно анализировать кровь. You can transport the sample for 24 hours, for 36 hours. That is a stable, very stable. 24 hours. Это можно до 46 часов хранить. Мы сохраняем 24. Но если в течение 24 часов есть какая-то разница в анализе. Так, хранение собранных анализов. У нас уже много вопросов. Я думаю, что мы, наверное, все-таки сохраним чат, это все, и ответим на них позже, потому что у нас нет времени. Большое спасибо всем выступающим. Мы сегодня общались с более чем 60 участниками семинара, можно считать очень успешным. Я знаю, что мы все очень заняты, поэтому большое спасибо за ваше время. Большое спасибо всем. Один за другим прощается участник вебинара. До свидания. До свидания. Так вот, Рамон говорит, что есть еще одна важная вещь. Я забыл. Так, вот здесь у нас есть QR-код. Мы просим вас заполнить опрос, на который вы можете выйти через этот QR-кей. Мы хотим понять, каким образом можно улучшить силу MindRay. Пожалуйста, планируйте его и дайте нам, так скажем, свое ваше мнение очень важно для нас. Большое спасибо. До свидания. Thank you. Bye. It's a bit exciting. Yes. Exciting presentation, but I like it very much. Very good. I couldn't open and interrupting, and I couldn't see anything. Thank you. Семинар заканчивается. Заканчиваем мы свою работу. Переводчики тоже выходят из семинара. До свидания.